Всем привет! Вы на канале Мир Оригами. И в этом видео я покажу, как сделать вот такой вот магнитик. Для этого понадобится лист картона любого размера и листик обычной белой бумаги такого же размера, как картон. Также понадобится скотч, клей и магнитик. Итак, приступим. Берем листик бумаги, и на нем нужно что-нибудь нарисовать. Я нарисовала Божью коровку. Теперь с помощью клея нужно приклеить этот лист на лист картона. Вот так. Я приклеила рисунок Божьей коровки на картон. Теперь берем магнитик и скотч. С помощью ножниц от скотча отрезаем маленький кусочек. Вот, я отрезала кусочек скотча и размещаем его вот так на магнитике, чтобы со всех сторон было примерно одинаковое расстояние. Теперь берем наш магнитик и клеим скотч на него. Вот так. Получилось так. Сейчас я покажу, как эти магнитики держатся на холодильнике. Вот холодильник. Берем магнитик и его цепляем. Это Божья коровка. И вот такой вот магнитик. На нем я нарисовала себя. Такая милая Божья коровочка. На этом видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!